Щоранку на каналі 1 плюс 1 аромакс самий кавий Якобс запрошує гостей. Ми продовжуємо е, Аромок аромаксам якобс-монарх і дівчатам, які приїхали тільки на з Голівуду. Спеціально в сніданок з 1 плюс 1 <реш> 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 так, Я маю про ексклюзив щось сказати чи ні. Ну що, у вас є пісня, кліп, виклик. всем нам, человекам. Да, мы пришли к вам с огромными новостями. Может быть, для кого-то это покажется слишком резко для доброго утра. Все-таки нам надо делиться, нам надо об этом говорить. Не секрет, что женским группам очень тяжело существовать. Да, в шоу-бизнесе, вообще на эстраде, на большой сцене. И мы боремся с этим, мы стараемся как бы, ну, заниматься творчеством, заниматься своим любимым делом. Но иногда что-то мешает. Вот это что-то, это называется Выход за а, рамки. Я думаю, да. человек, и что-то. Ну вот что, нет. у нас сейчас будет презентация клипа. Называется она... Мужчины, Мужчины любят глазами. глазами. Но подтекст, но выбор всегда остается за нами, дорогие друзья. Дорогие друзья мы... Вот хитрые. Давайте подобность и оценим. Друг друга, матва мышцы, на пределе держат тону в вашем теле, за мною рядом. Полезные. Я с вами не сгоден, мы любим девчонок абсолютно всем. Да, это, ну, это приятно, что ты такой мужчина. Да, есть такие мужчины, как ты, настоящие мужчины. Есть у нас наши отцы, мы считаем их настоящими мужчинами, героями нашего времени. Кстати, да, главное любить женщину не за то, что она просто красивая этикетка, а за то, что у нее есть внутри, за то, что мы независимые мы личность. Ну давай, давай, расскажи уже. Хочешь подожди, хочется пора что сказать про клип сначала, Давай. кто снимал, и про откуда, Голливуд. и про Голливуд, почему мы вообще, собственно говоря, говорили о Голливуде. Снимали мы в Лос-Анджелесе, ездили туда, жили прямо напротив надписи «Голливуд», знаешь, находится в городе Ангелов, да. Снимал Фил Ли, наш любимый режиссер, один из самых любимых уже, наверное, который с недавнего времени переехал на постоянное место жительства. То есть голливудские звезды как-то вот на него глаз также уже положили. Положили-то. Вот и снимали мы в клубе одном одном из одном из самых лучших, наверное, Лос-Анджелеса. Мировые да? Последний там снимал Пидиди, да, снимал. Поэтому вот. Ну, вот про человеки наш... вы начали э, э, рассказывать еще раньше. У вас был проект, который вы започатковали, стали э, шукать истории. Вот, сейчас да, у да, нас, да. нас есть сайт. www.real-o.ru, там, да, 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 там, где люди да, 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 из жизни, а э, тех людях которые сейчас являются героями нашего времени. То есть, допустим, вот я прочитала недавно в газете, что мальчик продал свою почку для того, чтобы признать девушке в любви и подарить ей кольцо. Тоже геройский поступок что это мужской героический поступок может это где-то невзвешенный поступок но ну, по во имя давай... чего это было сделано да, во, имя во имя любви, любви да. во имя девушки да. то есть мы ищем настоящих мужчин и героев нашего времени почему потому что как вот говорят женщины ох мало мужчин осталось настоящих почему они так говорят почему ну почему а ведь я знаю ну а для вас для вашей творчести важливый досвид, приватный властный конечно конечно вообще хотелось бы сказать, что женщина да, в наше время, она стала сильнее, чем мужчина. Ну, если так, да, ты, наверное, ты не раз это видел, когда женщина одевает мужские костюмы, мы с девчонками даже ходили. Ну, да? не всегда, Лен. Да. И довольно секси бэби, когда Довольно секси бэби, да. Вот, мужчина берет на себя, ой, женщина берет на себя очень много, возлагает на свои И вот мы зато с девчонками, чтобы она оставалась хрупкой, нежной, да. платье. По цвет волос. Пели, да. Uh -huh. Хочется просто, чтобы девушка ощущала себя девушкой. А ты прячешься, ну а, скажи. была она как за большим, простым плечом. Кто из вас, Региночка, на сегодня на языках умеешь? С четырех. Мы все влюблены, по-моему. А, давай это всего с официальным ты Я серьезно. Кого хлопать, кого генома? У нас есть одна большая любовь – это музыка и сцена. Если бы мы не были так влюблены всегда, то мы наверное не писали такие песни, которые у нас есть то, что есть в сердце. А еще женщина всегда должна быть загадкой. Поэтому. Сказала, Ама съела ребус, я знаю. Нет, серьезно, серьезно. В общем, главная наша мысль. Главне, наша новость, це то, що Ріало іщуть настоящих мужчин. Зеліняйтесь, дорогі жінки країни, Заходіть, оставляйте, об'язательно ти... заходять к нам на сайт. Оставляйте свої історії. А сторії. я вже там був. А ви шукаєте Ріал в інтернеті, шукаєте їх кліпиться і, можливо, знайдете відповідь. А тепер я на біз хочу попросити Рігіну Ліни Міцуки, Алісу Тарабарову і Єліну Віноградову зробити те, що вони зробили на початку кліпу. <сум> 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 ага. На три-чотири початок. І Дармідон з нами. Так, я готовий. Два. Ти дишиш, ми поємо. <ріпи> Мужчини люблять глазами, а -а -а. трогать руками, губами. А -а -а. Мужчини люблять глазами. Yeah. Но выбор всегда остается за нами. За мной выбор Уу, за, выбор за нами, дорогие жители. Ну, увлекайтесь, такой ранней ранней можно пойти, если больше чашечки Романа Якобс-Монарха, как и Руслана Писенка, как и каждый цыган, зрел, о, сможет.